Очень часто люди забывают в своем ремонте предусмотреть одну маленькую вещь, но которая будет защищать ваши стены. Это магнитный стопор. Чем он важен? Когда вы будете открывать ваши двери, он сработает в нужный момент, и ручкой двери вы не ударите ваши стены. При этом стопор надо предусмотреть заранее. Для этого в самой двери устанавливается механизм, который будет цепляться за стопор. А стопор уже в процессе углубляется в стяжку и монтируется, здесь проблем нет. И использовать этот стопор надо как в коридоре, так и во всех комнатах, потому что защищать надо не только стены, но и шкаф.